Мешканці будинку по вулиці Батюка, 2А вже два тижні змушені труїться смородом, який доноситься з підвалу першого під'їзду. Весь цей час, звертаючись до різних місцевих інстанцій, вони не можуть добитися від жеку заміни каналізаційної труби. Обращалися всі в місті, куди ми тільки не обращалися і в, в гарі з палком обращались. Всі обіцяли допомогти, але вже більше двох тижнів у нас вот это вот Это, ну, это фекалии, тут детки маленькие, это же отравление, это здоровье все для людей. Здесь все абсолютно, никто ничего не меняет. Люди оплачивают, все как положено. Никто абсолютно ничего не делает здесь. В нашем ЖЭК номер три, номер три, он абсолютно, люди все жалуются. Уже хотели переходить и так далее. Трубы текут, канализация вообще отвратительно, ничего нигде не работает. Мы уже сами начали то, что это все дышим вот этим всем. Пошло к соседке сюда уже в туалет, в ванную уже по, по квартире полностью. Мы это все с ней вымывали, все это делали все сами. Пришел сотрудник ЖЭКа, пришел мы еле-еле вызвали, потому что уже вызвали полицию, поэтому уже пришел. В итоге он ничего не сделал, развернулся, ушел. Мы сами все чистили, трубы все поржавели, поотламывались полностью. Мы обращались к директору, мы обращались к заместителю директора. Все улыбаются и говорят: ну а что? Ну, вот так, вот такая ситуация. У нас денег нету. Мы двери сделали для того, чтобы у нас они были закрыты. Мы не можем их закрыть, потому что вот такая вот такой идет ванизм, и никто ни за что не отвечает. Понимаете, получается так, что люди жалуются, а видите ли у них нет рабочих. Самое главное, что мы уже писали письмо, нет частой женщины, нет, сейчас расписывались все жильцы, просили, чтобы он сделал. Это в начале лета. Сейчас уже начинается Зима, никаких не было принято мер. Приехал, посмотрел и уехал. И пошла нажаловаться к нему, так он сказал, я вызову милицию за то, что вы терроризируете моих сотрудников и пусть вас заберут. Мастер ТОВ Сиди Лаика рады дуже рады черговой с стурбованных цеею проблему жителев. Они мне были, я им сказал, я почищу канализацию, я эту свою работу выполнил. Буду менять канализацию. Я сейчас в данный момент иду до счет беру. То, что я его вчера только отдал, мне переписали трубы на замену. Ну, завтра, послезавтра заменим в подвале канализацию. Все, что я могу сказать. Ви не ділаєте все, роботу. вопроси дурні. Поява мешканців цього будинку відверто кажучи, дратує робітників товариства. Та все ж таки люди не перестають домагатися вирішення свого питання. Така глобальна проблема закупити, У нас по-моєму зараз не, не дефіцит трупів і все інше, Це абсолютно, це в 50 Ну, По поводу минут закупки, это вопрос ко мне, к диспетчеру. Моя робота зафіксувати заявку, заявление. Директор товця ділака Володимир Гущин заспокоїв. люди та запняют что ремонт трубы будет проводаны протягом трех дней на сегодняшний день сейчас решается вопрос приобретения материалов для полной замены канализационных труб в подъезде в подвале первого этажа ну подвале первого подъезда по 2а значит при, будут приобретены материалы и будет сразу произведена замена Повністю на нові труби також Володимир Андрійович додав, що складності з вирішенням ремонтних питань виникають за маленької оплати мешканцями комунальних послуг, але директор пообіцяв жителям скорішого виправлення аварії та приніс свої вибачення у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день. 500 тысяч субсидий ЖЭКу не возвращены, и непроплаты жителей, очень низкий процент проплаты. Тяжело сегодня приобретать материалы сразу же по заявкам жителей. Поэтому я извиняюсь, конечно, но вынуждены вот таким образом решать проблему, потому что в долг нам уже материалы нигде не дают.